35-25, чтобы красиво и не чувствовать себя в таком дискомфорте, пускай он будет высокий, да. Да, нам говорят, что мы можем снизиться через какой-то период. Да, мы можем согласиться, хотя а это неправильно, пойти на компромисс. Есть один момент существенный, который задевает просто каждого э, при подписании договорных отношений, что каждый получается изначально обман. На сегодняшний день чтобы хоть как-то мы видели, что наш диалог начинается конструктивно, Шейк идет на уступку к нам, что договор заключается и плата за квартиру с момента подписания договора, а не с 1 марта, мы действительно идем тоже на уступку с ним, даем, даем им показать, что они за 5.25 все-таки могут что-то сделать. Но мы начинаем диалог заключение договора не с 1 марта, а с момента споживания послу и звернення до постачальника этих послуг до вот ЖЭО. Вы думаете, что этот компромисс на... а будет продуктивным вы для согласны? начала нашего диалога? Ним, Пусть получается отвечать. Вы... А вы меня перебивали. Можно его перебивать? И я хочу сказать. Вы а вы живете. Живете. Вы вот человек живет здесь. Вот я на вашу картину как раз и хочу сказать. Спокойно. Друзья, пусть будет год 5.25, год тестовый. Мы действительно сможем за год оценить а за 5.25. Может, мы захотим 6. И захотим, чтобы у нас был луна парк здесь. Может, мы за год захотим гривну 50. И чтобы лежал у нас мусор. Но мы сделаем год тестовый. Шек. Нормально. Заключать договора. Инициативная группа лоббирует во всех инстанциях заключения этих прямых договоров. Тариф 5.25. Мы въезжаем в квартиры, заключаем договора. Но с момента начинаем оплачивать подписание договора ЖЭКа, а не с 1 марта. Я знаю, что для многих вопросов это просто принципиально. Он а даже да. не спирает, это как, это как это бы мое предложение для первого конструктивного диалога. Да, Дальше или должны как бы возникать Хорошо. А теперь можно, нет, можно я этому да. человеку скажу? Вы а сказали, что вы хотите платить как в заезднике, да? момента подписания. А, ну, я, момента я подписания. Вами, а я с вами не согласна. Почему? Потому что договор должен составляться после того, когда соответствует акт приема передачи. Я Если за... вы приняли свою квартиру актом приема передачи... Я не первого числа принял. Я не говорю, с какого числа, но с того числа, с какого вы приняли акт приема передачи, с собой вы должны уже платить. Согласен с 1 марта. И послушайте, и, и на ну, есть немецких, кто купил квартиры на продажу, не хочется заключать там договора или ничего, что-то, не разрешало бы продавать квартиры до тех пор, пока бы не было проплачено все полностью. Я согласен есть, молодец, с момента приема передачи. Нет. Почему нет. не тебе за компромисс? Вы не поняли нет. маленький момент. Человек сказал, я заеду в квартиру. Нет. Нет. нет, я, я сказал, с момента приема передачи. Нет. нет, с момента приема передачи. Так, передач. а если кто-то неправильно не понял, кричит. с момента приема передачи. Я принял 28 числа, а не 1 марта. Я буду платить 28 числа. Хотя я сейчас не подписал договор. По факту я 28 принял, я плачу за предыдущий месяц. Если вы сейчас задолженность 2000 гривен, я заплачу. Но с 28 числа если мне меня есть такая задача, когда я принял этот объект, я действительно должен думать о своей квартире. И я платил бы, я бы уже жил там. Если бы мне сказали, что 28 слова оплатить, я бы уже платил и по 6 гривен, если бы были. А дальше уже занимался вот этой организацией и объясняю вам, почему у нас здесь не так. Вы скажете, что я не за мнение. Весь принцип, то, что меня заставляет платить с того числа, когда я не принимал объект. Так, внимание, товарищи. Я вот отвечу на вопрос, который был. Давайте без эмоций, без крика, без Вы все, и в том числе и я. О, ну, раз вы мне позволили, я вас разрешение попросил, что я Я должен изучил договор инвестования, там четко было написано. Ну, заподобный момент отдачи дома в эксплуатацию содержит этот два месяца. Он эти условия выдержал Он два месяца поддержал, отдал нам и сказал, что хотите, теперь Значит, не отдал нам. если вы... не отдал согласны, так, с предложением я тоже соглашусь. Почему бы нет? О том, что люди, которые есть 1 марта, мы с вами, те, которые в договорах, это содержим этот дом и возьмем на себя их квартиры. Они будут не с 1 марта платить, а с 1 марта, а и вьет, а 1 августа, то сентября и так далее, и тому подобное. Но мы будем оплатить и не по 5-25, а по потому что летом надо шла. идти на улицу. Не надо ну, говорить, что если у нас 1 марта работают Потому что пассажирские не работают. Это моя личная инициатива, чтобы эти лифты вам не поломали, не побили и не привели его в такой счет, а поставили.

Акт 12 мая. Я 12 мая ему. Принесете мне акт 1 августа. Значит, я с 1 августа. правильно. Эти продолжите. Это первая причина конфликта. Никто не отказывается платить. Скажите.